Какие-то специальные дополнительные процедуры возможны или как вот компенсируете именно вот, чтобы ребята не травмировались сейчас? Но процедуры обязательно перед каждой игрой, перед каждой тренировкой это естественно проводятся процедуры. Это первый этап подготовки мышечной массы футболиста. Это проходят. они и разогревание мышц mm -hmm. с помощью там специальных гелей, препаратов, которые готовят мышцы непосредственно к работе. То есть они выходят уже на тренировочное поле уже разогретыми мышцами. Первый Первое. Второе, обязательно ребята типируются. то есть это накладывается специально фиксирующая повязка на голеностоп, которая удержит и будет профилактировать травматизм, профилактика травмы. И непосредственно это разминка на поле, которую уже проводят тренера по физподготовке. Угу. Это все этапы профилактики травмы. А вот, кстати, когда было очень холодно, да, вот в Батэ, там тоже говорили ребята, что в Минске, да, что дополнительно угу. какие-то э, горчицы в носки. <свят> что, что там было? Как, как действительно тогда получилось, чтобы и не заболели, собственно? Да, и... действи... да, очень тяжелые погодные условия выпали на этот период, и мы уже были готовы к этому, и специально, я хочу сказать, непосредственная подготовка, футболистов э, к данной игре были сделаны не сделаны а у нас на такой температурный режим, когда минусовая температура есть специальные прокладки стельки, которые подогревают подошву, которые mm -hmm. не, да, не дадут э, замерзнуть ноги. Они подкладываются под стельки футболистов под ногу, и mm -hmm. они на перед игре им достаточно и хватает и они греют. А мази специальные, которые разогревают кожу и мышцы. И они на протяжении всей игры в согретом согретом состоянии. Ну во время перерыва там тоже какие-то тоже делают процедуры это Да, мышцы, конечно. Да? Конечно, это разогревание дополнительное и теплое питье, не горячее а именно теплое и обильное питье футболистам. Специально витаминизированные препараты ну, они принимали. Uh -huh. Так что с нашей командой все обошлось, мы сыграли нормально, без да. каких-либо последствий. Да, все, все было uh -huh. хорошо, слава Богу, да. А, и все-таки спрашивают вас немножко о себе рассказать. Как вы вообще попали в «Динамо» и потомственный ли вы врач? Ну, насчет потомственности, у меня отец был фельдшером, и он работал в сельской больнице. И я с детства даже не задумывался как-то после школы, я всегда хотел стать врачом. А, ну, и 14 лет у меня я поступил в медучилище в 14 лет закончил его, служил в армии а, в армии тоже был фельдшером батальона, тоже без отрыва специальности, а уже после армии поступил в медицинский наш университет Киевский, который закончил а, он и закончил и распределился в меня хирургия, первая специальность это хирургия и со временем приобрел специальная спортивная медицина. Ну вы работали хирургом? Да, и... я раб... работал хирурги... хирургом по хирургам клиники Шалимова. Это Институт хирургии и трансплантологии угу. э, застал Шалимова. Но он уже на то время, правда, не оперировал. Но лекции очень интересные и познавательные были всегда. Угу. А кто пригласил вас в Динамо? Э, в Динамо, в Динамо я пришел к с в детскую школу и, и прошел все иерархии, ступеньки динамовской медицины. В детской школе я проработал врачом, потом работал дубли в дублирующем составе, и потом в основную команду пригласили в первую команду. Но вы сейчас врач главной нашей команды, сборной национальной, нет. как как там и нет, или... у нас Владимир Игоревич Малюта, а, нас... у нас главный врач, наш патриарх Ясно. спортивной медицины, он остается главным врачом. А в сборную я в этом году действительно был приглашен Юрием Николаевичем и работал с ним. Ага, вот. а сейчас вот уже с Олегом Владимировичем? Ну, я официального приглашения как бы еще не было не поступал, но если Олег Владимирович пригласит, то обязательно, конечно, приложу все максимальные свои силы, знания для того, чтобы... Наша команда достигла действительно самых высоких результатов. А отличается как-то работа вот, действительно, командным динамовским врачом и работа в сборной? Ну, работа врача в принципе не отличается. В принципе это идентичная, похожая работа. То, один и тот же травматизм и, и функциональная подготовка команды. Это очень похоже. Mm -hmm. ну, когда ребята приезжают в сборную да, со, со своих клубов, каждый в своем физическом состоянии, здесь как быть? Ну, здесь проводятся диагностические <связывания> обследования. Ребята часто бывают, в... это все-таки идет чемпионат, чемпионаты. и другие клубы участвуют в европейском чемпионате. каких-то. Они приезжают часто с травмами, и здесь бывают, мы проводим полностью диагностику. Здесь в Киеве непосредственно, чтобы принять решение и доложить главному тренеру, может он или продолжить сборы или нет. <связывания> А вот, кстати, когда была травма да, у Димы Чегринского, все-таки остался он изначально да, на игру, а потом все-таки не сыграл, и тут уже была эпопея с его травмой. Дело в том, что сборы всего продолжались 10 дней, и лечение провели 3 дня, и лечение было эффективно, но было принято решение по его состоянию, по его травме, что он в эти 10 дней... Uh -huh. Не восстановится за эти 10 дней. И было принято решение отправить его в клуб, чтобы он реабилитацию проходил дома в своем клубе. Ну, изначально -то мы, тут у нас сборная, он говорил, так собственно, заявлял в интервью, что все хорошо. Все. А потом вот так вот получилось, что он. Ну, на первый взгляд, все хорошо действительно, потому что и травма был его, и динамика лечения были положительными. Но он доходил до определенного момента и все-таки боль его лимитировал. Uh -huh ну вот и Дима, и, собственно, и все наши, большинство футболистов, uh -huh. да, ездят все-таки лечиться за границу, вот, вот в клинику вот, доктора Мартинса в Бельгию, Чеглинский, по-моему, во Франции лечился, чем лучше там у нас за границей или действительно, или здесь можно же такое же лечение или такие же операции делать? Здесь можно, конечно, и наши ребята некоторые оперируются здесь и в клиниках города Киева. Но некоторые повторные операции, которые делаются, делали все-таки Тарасу, вот, было принято решение сделать все-таки в клинике доктора Мартинса, потому что первую операцию проводил он. <связывая> и он знаком очень близко и тесно с его коленом, и все-таки решили сделать клиники. А вы с ним знакомы, с этим? Да, доктором Мартинсом товарищем, хотел сказать? Да, в телефонном режиме знаком. А, в телефонном да. режиме. Он советуется с вами или вы, или вы там как-то советуетесь? Да, с ним, конечно, общем, конечно, он э, обязательно запрашивает э, предварительное обследование, которое мы делаем. Он озвучивает, какая будет операция проведена, какая по ходу операция, что будет сделано, какая реконструкция. И в этом плане идет плотный диалог. А как вы относитесь к вот, женщину в Сербии, мне вот очень нравится, который Нинкович обращался, и Попов обращался, и, по их словам, обращается чуть ли не в футбольной Европы? Как вы относитесь к таким вот. Тоже проявление медицины. Если ребята э, говорят, что им легче после ее консультации, после лечения, то все, я считаю, все методики хороши в достижении результата. Но вы знаете, что она там им делает? Э, предварительно, да. Да, знаем. Но по она да, по их словам, но дело в том, что она не общается э, с врачами, она не рассказывает свои методики, держ, держит все в секрете. Но с, сам, саму суть, что, что она делает, конечно, мы в курсе. Угу. Так, и все-таки спрашивают, у вас, у вас в Динамо появился какой-то врач такой, товарищ эти, наблюдательный, с усами такой маленький. Это вы его себе в помощники пригласили? Или кто это? Это Леонид Андреевич Миронов. Он известный врач в футбольной медицине. Он долгие годы работает в футболе. Он работал и в Черноморце, и в Арсенале с опытом, большим багажом знаний. И его руководство пригласило Качество угу. врача, команды. Он работает с нами, вместе работаем в клубе. А вы как-то распределяете там первая команда, вторая команда, вот вы работаете да, с ребятами? А да, конечно, в каждой команде есть доктор. В угу. ну, а первой вы... команде три доктора, а в дубли и во второй команде по одному доктору. Но вы можете во консультировать, два. консультировать. Да, конечно, мы, с... конечно, мы поддерживаем тесные связи с докторами, обсуждаем все вопросы на Болеши. Если есть какие-то Вопросы по диагностике или консультации все-таки обсуждаются, потому что это наше будущее, молодые футболисты и в дубле, и во второй команде. Они придут к нам, угу. и мы будем с ними и, работать. Кстати, вам задавали такой немедицинский вопрос, тем не менее, да, вот что, как вы относитесь к тому, что сейчас дубль у нас, и молодежная команда, ну, скажем так, не на том уровне, на котором хотелось бы видеть и болельщикам. Ну, ну, вы знаете, это да? вопрос не к доктору, ну, тем это вопрос Нет, больше это вам к, к трени... как болельщику вопрос. Вы же все-таки болеете за Динамо? Не, ну конечно, не только болею, я живу командой, и это как бы вторая семья. Но хотелось бы, конечно, чтобы ребята играли на более, занимали более высокие рейтинговые позиции в своем чемпионате. Но вы понимаете, что молодежь, молодая команда настраивается на игру и играет и не обязательно там э, какие-то достижения призовые, но чтобы ребята могли возможность имели возможность раскрыться, показаться себя как футболиста, как личность, как индивидуального игрока, это очень важно и э, по сути вторая и первая и дублирующий состав э, для этого я считаю и созданный, чтобы ребята могли показывать свои максимальные Кондиции. Вы говорите, живете команды. Может быть, с кем-то общаетесь так вот тесно в дружеских отношениях. Какие у вас отношения с Юрием Павловичем С Юрием Павловичем прекрасные отношения еще сложились с первым приходом, когда он пришел в Динамо и продолжается по сегодняшний день, потому что Юрий Павлович это хороший психолог. Он очень большое внимание уделяет реабилитации, восстановлению футболистов. И э, особенно интересует функциональное состояние футболиста перед mm -hmm. игрой, после игры. Он интересуется буквально каждым пунктом его состояния. Но это профессионал своего дела. И тренер с высокой, с большой буквы. А с ребятами, с кем-то, с футболистами? Ну, с ребятами со всеми прекрасные отношения, но таких каких-то э, дружественных, близких отношений семейные, семейные дружбы. Просто на это не хватает времени. Не у ребят. Такой плотный график не у меня соответственно. Ну, вы же с ними проводите просто безумное количество времени. Так и все-таки вот тот самый вопрос, которого ответ на который ждут наши читатели. Это правда, что что с премиальными врач в Динамо получает до 10 тысяч долларов. Только честно ответьте убеждает вас читать. нет это неправда а если вот так вот как, какова зарплата доктора Динамо ну вы понимаете давайте это оставим без комментариев зависит все-таки от, да, от, это... от побед от Безус... поражений безусловно зависит от игры команды как команда играет потому что и медицинский состав это часть команды и все зависит от того как ребята выступают угу. как играют Спрашивают вас, можно ли попасть к вам на прием? Ну, я прием не веду, я работаю в команде, э, приема у меня личного нету. Но если какие-то вопросы возникнут по, по плане диагностики, лечения, я всегда в э, телефонном режиме могу проконсультировать и. Ага, то, то есть к вам можно обращаться? Да, можно любом... обращаться, если будет свободное время, минута, я обязательно помогу. А бывает ли оно такое свободное время в таком д графике? Действительно, вот для консультации э, может быть, и я всегда найду. И мы обсудим для, этого, для человека, который нуждается в моей помощи. Мы обязательно найдем и согласуем время. И он получит информацию исчерпывающую. Когда вы последний раз отдыхали? В отпуске. В отпуске? Это зимой? Да, это зимой. Уже, уже ждете лето? Да, чемпионат? вся команда ждет. И мы тоже в том числе.